человек. С высоты своего возраста я могу сказать, что 22 – это вообще не возраст. Хочу тебе поздравить с твоим днем народження. Желаю тобі здоров'я, всього доброго, щастя, здоров'ячка тобі желаю, хороших успіхів в роботі, миру. Ти підтримуй нас, ми будемо підтримувати тебе, всіх твоїх начинаннях. Все, що ти задумаєш, ми завжди з тобою за. 22 года – это такая дата, когда еще только открываются все горизонты. Я хочу, чтобы у тебя все сложилось самым лучшим образом, чтобы в поисках правды ты не потерял себя, чтобы был таким же упорным в доказывании своей точки зрения. Виталик, поздравляю вас с днем рождения. Говорят, вам стукнуло 22. Надеюсь, вы принимаете поздравления день рождения от инвалидов. Надеюсь, это неплохая примета. Желаю вам всего самого наилучшего. Ну и желаю вам, чтобы, наверное, мы в такие замесы больше с вами не попадали. Здоровья, благополучия, творческих успехов и всего, чего сам себе желаешь. Это самое главное. Стало. Желаю тебе быть все так же веселым, раскованным, не бояться петь смуглянку на людях. Вот. Научиться наконец-то кидать зигушки своим братьям. Вот, не стесняясь своих подпольных желаний этого сделать. Вот. А вообще быть таким же боевым Пэдди с таким же стальными непудемными яйцами. Талик, я знаю, что тебе уже много чего пожелали. И вот я хочу тебе пожелать в два раза больше того, чего тебе все вот вместе пожелали. В два раза больше зигушек, в два раза больше яиц. Ну, ты понял. Шановний пане Віталію, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю здійснення всіх ваших мрій, а також вірних друзів на вашому шляху. Віталію, я хочу привітати тебе з днем народження. Я в Одесі знову, як завжди, на дуже короткий період, всього 2,5 дня. І тому завтра я не матиму змоги особисто тебе привітати, і тому... С днем народження! Итак, я присоединяюсь ко всем, кто поздравлял Виталика с днем рождения. Хочу поздравить его, пожелать ему очень много здоровья, счастья и самое главное, чтобы он оставался таким, как он есть. Мені випала честь бути одним із перших, хто тебе поздоровить з твоїм днем народженням. Побажаю тобі всього самого-самого найкращого. В першу чергу хочу сказати, що дух, що тіло рве до бою, рве за щастя, підступ, волю. Це слова відомого нашого каменяра Франка. От. Одним із молодих революціонерів, з яким приємно було познайомитися, мати з ним товариство і користуватися його думкою, читати його вислови, ну, являєшся ти. Мені дуже приємно з тобою дружити, дуже приємне знайомство з тобою. Ну, за твоє велике майбутнє. 0-0-0-0, тому я первіє, чого ти ж от гражданин, який до мене виступав. Поэтому я тебя поздравляю первый. Хотел днем поздравить тебя в балаклаве с дубинкой по-нашему. Вот. Но, к сожалению, не получилось. Поэтому прими поздравления мои. Будь счастлив, будь здоров, не буксуй, не подставляйся, когда тебя будут бить в следующий раз. Ну, зови на помощь, мы придем всегда. Дорогой Виталик, влюбленные... Как там? Часов не наблюдают, так говорят, да? Вот, так вы, похоже, сегодня на этом свете десятников все влюбленные. Уже начало первого, вот они тут хвастаются какими-то там цифрами. Я уже даже не смотрю на эти цифры. И что вы думаете? Мы сидели и думали, куда же эта самооборона идет? Какие у нас цели и задачи, чтобы нам с вами легче дальше было на этом свете работать, что-то выдумывать. Виталик, вот это мой совет такой безмозглый, который не знает, куда идти. А я вам желаю, чтобы вы всегда знали, куда вы идете, какие у вас цели и задачи. Виталик, я вас очень уважаю и поздравляю с днем рождения. Виталик, братан, я знаю, что тебя все вечно достают по твоему телефону, да? Заведи себе еще один. Этот телефон давай только самым близким людям, а то, чтобы ты мог выключить, а самые близкие, такие как я, там, Вика, пацаны могли сюда к тебе дозвониться даже в 3 часа ночи. Ну, как-то так. В общем, держись, братан. Устименко, ура! Я поздравляю тебя с тем, что ты родился в такой же день, вот,
там, не очень много лет назад. Желаю тебе успехов в твоей общественной жизни, вот, большого круга друзей, вот, и всего-всего наилучшего. Слава Украине! Дорогой Виталик, хочу пожелать тебе огромного здоровья, счастья, успехов в твоем жизненном пути. Мы знаем, кто ты для нас, а ты знаешь, кто мы для тебя. Слава Украине!